Для замены воздухофильтров BMW X3 и 83 кузове понадобится отстегнуть поставки. На некоторых моделях придется открутить 4 винтика. Откройте крышку и вытащите старый фильтр. Место для фильтра желательно пропылесосить, предварительно заткнув все отверстия салфеткой. По желанию можно сделать влажную чистку, не забыв все вытереть и высушить. Прежде чем поставить новый фильтр, не забудьте вытащить все салфетки из отверстий. Заменив фильтр, соберите все в обратном порядке, закрепив все крепления. С новым фильтром вас, всем удачи!